Приветствую, продолжаю прохождение зайчика. Предыдущий ролик с прохождением у меня почему-то обрывается на вот этом моменте. Причем это произошло после обработки. Я не знаю почему. И у меня проблема именно с этим прохождением, именно зайчика. Предыдущее мое прохождение было то же самое, когда я записывала и обрабатывала ролики. Продолжительностью там за 1,5 часа или 2, или более. У меня происходили вот такие вот проблемы. Мне кажется, я один такой лох, у которого проблемы с зайчиком, его обработкой. Ладно, давайте добиваем этот эпизод. Я и для тебя пустое место. Я испугался, что она расплачется. Потянулся к ней, как в детстве, когда просился на руки. Но мама успокоилась и вновь стала прежней. Глаза ее блеснули сталью, голос зазвенел. У отца сигареты пропали. И ты на что намекаешь, мать? Признавайся, ты их стащил? Курить бегаешь? А ты бы почувствовала запах табака, нет? Там за мной кто-то гнался, и я думал, меня... Пытаясь все объяснить, я начал заикаться. Погодите, я пропустила. Слезы подступили к горлу. Мама склонилась и обнюхала меня по-звериному, выискивая запах табака. Потом хмуро прищурилась и с недоверием посмотрела во двор. И тут же, изменившись в лице, прикрыла рот ладошкой. Гляди, вон же они. Прямо у забора. Сердце лихорадочно забилось, будто я снова был добычей, и загонщики преследовали меня в поле. Я был готов поклясться, снаружи кто-то заскребся в дверь, точь-в-точь, как в моем кошмаре. Мама поманила пальцем, и я, кое-как набравшись смелости, выглянул в кухонное окно в лицо своему страху. Сквозь зимние узоры на стекле были едва различимы косматые силуэты, барахтавшиеся в снегу. Собаки. Всего-то мелкая свора дворняк без имени хозяина, лишь издалека напоминавшие голодных страшил, живущих у кромки леса. Божечки, ты их испугался? Да они сами тебя перепугаются, Антон. Да что вы говорите, правда? Ага. Они просто загрызут стаи. Они гнались за мной, словно за зайцем. А вдруг они бешеные? Угу. Улыбка медленно исчезла с маминого лица. И теперь мама смотрела по-другому, словно впервые видела этих собак. Что если они нападут на Олю? А на Антона нет, пофиг. Мам, Вот бы твой отец их всех перестрелял. мама, они живые. Но тут раз на раз не А что? приходится. Ты уж определись, они тебе друзья или враги? Не маленький ведь уже. Да ёперный театр. Так, мама хмыкнула, а мне сделалось невыносимо обидно, да так, что я прикусил губу и уставился в затянутый паучьими тенетами угол. Да, сыщик из меня никудышный. И рисковал я не жизнью перед чудовищными монстрами, а своими брюками перед блохастой шайкой глупых дворняк. И ради чего все? Сдалась мне эта варежка? Ну, конечно. В руках чавкнула темная липкая рукавица пропавшего мальчика, с которой, как казалось, я не расставался все это время. Вот мой козырь, настоящего детектива. Я поспешил предъявить улику маме. Мам, смотри, это Вовина варежка. Ну того, про которого утром милиция спрашивала. Она вся в крови, на дереве висела. Вон там, могу показать. Давай в милицию скорее позвоним, как нас участковый просил. Мам, гляди! Фу! На скривившемся мамином лице появилась тень недоверия. Словно воспоминание о чем-то давно забытом. Так люди пытаются вспомнить сон, но образы ускользают. А ну-ка прекрати сейчас же. Оля тебя услышит, с ума сойдет. Она и так не спит, на все подряд жалуется. Еще и ты со своими шуточками. Теперь и я видел, что мокрая варежка была от снега. Никакой крови. От стыда хотелось сквозь землю провалиться. Иди сюда, паникер. Да не стой столбом. Вот, таблетку на. Быстро пей.
На мою ладонь упала золотистая пилюля, напоминающая мертвую осу. Что за таблетки? Я уже пил сегодня, за завтраком. От чего они? Попререкайся мне еще. Сказала дома сидеть, нет же. Был бы отец, выпорол. Сейчас же выпей, а то ночью не уснешь. Тебе ведь в школу завтра. Пришлось поглотить горькое лекарство, запив его не менее противной водой с привкусом хлорки. А у Антона случаем не какие-то психологические проблемы? Мне кажется, да. Мерещится всякое. Может, у него шизофрения, поэтому он собственные таблетки пьет. Шизофрения. Ладно. Может, это была и не Вовина рукавичка? Ну, да. Может, и не Вовина. Может, и не рукавичка вовсе. Как чудовище из леса. И Олина сова. Я схожу с ума. Что со мной происходит? То ли таблетка подействовала моментально, то ли перевозбужденный мозг не подпускал страх. Пришло спокойствие, зевотное безразличие. Антон, выпил? Можешь, если захочешь. Раздевайся. Уснул, что ли? Да утомился немножко. Нет, мам, просто задумался. Интересно, о чем же? Так, глупости всякие. Мама смирила меня подозрительным взглядом. Словно сомневалась, что перед ней родной сын, а не какой-то притворщик, явившийся из леса. Точно все нормально? Да так, просто все плывет перед глазами, мать. У тебя такое лицо было, когда милиционер про окно спросил. Все нормально, мам. Она глубоко вздохнула. Хорошо. Дом будто изменился. Потускнела диванная обивка. На кафеле ванной отпечатались следы чьих-то пальцев. Лампочки светили иначе, тускло и желто. Даже привкус слюны во рту казался другим. С второго этажа послышалась мелодия Аладдина. Оля пересматривала свои любимые серии «Русалочки» и переключалась на другие кассеты. Я неспешно разделся, задержался перед умывальником, разглядывая в зеркале свое отражение, словно изучая ребус, найди отличия. Потом поднялся по лестнице. Умолкли голоса Джафары и Яга. Я прошел мимо Олиной спальни и юркнул в свою комнату. А вот, собственно, и Оля стоит. Ноги торчат. Так, что у нас здесь? Ага. Журнальчик. Монстры-привидения НЛО. Энциклопедия паранормальных явлений издательства Росмин. Из нее я узнал про лохнесское чудовище, медузу Горгону и Бигфута. А Оля от книжки шарахается. Разделы про монстров и пришельцев она еще кое-как пролистала вместе со мной, но середина энциклопедии, где говорилось про призраков, ее напугала. Помню, прочитав книгу, я даже поохотился за привидениями, измерял линейкой расстояние между предметами на столе и утром проверял, не сдвинулись ли они под воздействием призрачных сил. Не сдвинулись. Хотя на что я надеялся, что встречу Каспера. Окей. Так. Моя фигурка Трицератопса. Я знаю почти все разновидности динозавров. Велоцирапторы, афровинаторы, гипсилоподоны. Помню, когда мы еще жили в городе, пошли в кино с родителями на парк юрского периода, и я сфотографировался в фойе возле механического Тирекса. Он вертел головой и так оглушительно рычал. Как же было здорово. А рядом игрушка-трансформер Роботек. Обожаю этот мультик. Когда в заставке разгоняется истребитель и пищат бластеры, можно быть уверенным, что ближайшие 20 минут пройдут потрясающе. Космическая фабрика Зендреди захвачена. Рик, приготовься к бою. Ага. Дальше рисунки. Я мечтаю стать художником с тех пор, как папа купил мне первые комиксы. Журнал «Муха» самый крутой.
Я особенно люблю большой космический выпуск с инопланетными монстрами и смешную серию про жандарма. Так. Журнал «Муха», первый в СССР и России, периодический журнал комиксов для взрослой аудитории, имел большую популярность в лихие 90-е. Особенностью политики журнала был полный отказ от заимствования зарубежных изданий. Все сюжеты и рисунки готовились отечественными художниками. С тех пор я рисую все подряд, и вроде бы получается неплохо. Когда-то в «Мухе» опубликовали мое письмо. Может, и мой комикс однажды там напечатают. Так. Тора. Днем лес не кажется таким мрачным. Перекрученные ветви деревьев вдали и заснеженное поле между домом и лесом нагоняют зевоту. Но иногда я ловлю себя на том, что, забыв про уроки, смотрю в окно на обледенелые кроны. Окей. Открываем. Один из ящиков стола пустовал. Туда я спрятал варежку вместе с номером телефона участкового. Ну да, мы же номер телефона матери украли. Ты думаешь, мать не заметит, что номер-то пропал? Такое простое действие отняло у меня последние силы. Так, я сел на кровать. И только тут увидел за шторкой кто-то стоял. Моя рука обессиленно упала. Лекарство тому виной или пережитый стресс, но комната колебалась, словно ветер надувал стены, как парусину. Углы плыли и изгибались. Только силуэт между подоконником и гардиной оставался недвижимым. Ткань облепила притаившегося гостя. «Точно саван», — подумал я. Оля? Кому же еще там стоять? Я встал с кровати, облизал пересохшие губы. Оля, очень смешно. Силуэт не шевелился. Штора мягко обтекала контуры, будто не человек, а уплотнение мрака. Я потянулся к шторке. Тук-тук-тук стучало отрегулированное таблетками сердце. Ветер в поле пел доголосым хором. На секунду захотелось вернуться на кровать, лечь и просто смотреть на человека за шторкой, зная, что он смотрит в ответ. Смотрит, не моргая, и ждет, когда ты уснешь. Пластмассовые кольца зашуршали о карниз, когда я рывком отдернул шторку. Попался! Который кусался. Да я сразу понял, что это ты. На фоне предзакатного солнца над Олиной головой вспыхнул ослепительный нимб. Так, погодите, я снова что-то пропустила. Нет, показалось. Словно моя сестра светилась. Когда Оля была совсем крошкой, папа частенько говорил, что она светится от радости. Я возражал, она же не фонарик, чтобы светиться. Но однажды поднес ее к окну, и солнечные лучи попали на улыбающееся личико. Казалось, я держу на руках ребенка, сотканного из света. А я все видела. А что ты видела? Да ну! Что ты спрятал? Вылитая маленькая мама еще до того, как она нацепила эту маску тоскливой усталости и перешла на приказной тон. Кстати, по поводу внешности Антона и Оли. Они оба белобрысые. Но, судя по Олиному виду, она похожа на альбиноса. Антон тоже получается, что ли? Не знаю. Ничего, просто... Оля подбежала к столу, спросила, округлив глаза. Ты что-то украл и теперь прячешь? Ты вор? Что? Глупая. Ничего я не крал. Всплыл четкий образ варежка, висящий на суку. А вдруг я ее украл? У леса, у склонившегося силуэта за деревьями. Оля, когда хотела, могла быть капризной и напористой. Покажи тогда. Поклянись, что никому не скажешь. Тогда покажу. Оля заговорчески улыбнулась. Клянусь маминым сердцем. Стоит так клясться. Клятва услышана ею в старом фильме про пионеров, что мы смотрели однажды. Так. Пионерское движение – собирательное название детских коммунистических организаций,
существовавших в разных странах, воспитанники такого лагеря назывались пионерами. Вот так вот. Не говори так. Оля кивнула и жестом заперла рот на невидимый ключик. Любопытство переполнило ее, плескалось в огромных глазах. Я выдвинул ящик, и Оля наклонилась, затаив дыхание. Казалось, там лежала не просто рукавица, а какой-то диковинный зверек. Это чья-то варежка? Она сказала это с такой интонацией, будто сама не могла понять, что это такое. Один мальчик потерял. И сам потерялся. Теперь понимаешь, как опасно гулять в лесу, особенно детям? Ему, наверное, там очень холодно. Его найдут? Обязательно. Кстати, по поводу варежки этой, мы ж точно не знаем, она принадлежит Вове или нет. Или мы знаем, я этот момент забыла, упустила как-то. А то мало ли там висит какая-то варежка. Да, там пропал мальчик, но это не значит, что это именно его варежка. Там полно детей. Участковый по домам ходит, всем фотографию его показывает. Оля с опаской прошла по комнате и впечатала в оконное стекло ладошки. А почему он по домам ходит, а не по лесу? И по лесу, наверное, ходит тоже. Боится? Вопрос застал меня врасплох. Милиционеры ничего не боятся. И лес они прочесали. Да как же? Мелькнуло в затуманенном сознании. Проверяли ли они в самых потаенных уголках, где тьма, холод и шепот обледенелых ветвей? Допустим, да, но почему тогда не нашли варежку? Или она появилась позже, для меня? Я сменил тему. Снова попытался вести Олю подальше от чащи. Если я сам найду пропавшего мальчика, нам, может, награду дадут. Кучу всякого, как в поле чудес. Ага. Так. Советская и российская телеигра, выходящая каждую пятницу вечером, являющаяся частичным аналогом американской телевизионной программы «Колесо фортуны». Частичным аналогом? Ага, конечно, да. Клево же. Угу. Оля словно не слышала меня. Она тихо спросила и буравила лес взглядом внимательных, каких-то удивительно взрослых глаз. А что, если эта сова его утащила? Ерунда. Не может сова поднять человека. Ну вот что... Я тщательно подбирал слова, втаскивая их силком из переутомленного мозга. Ты в лес не суйся. Мне кажется, он какой-то... Ее и не пустят. Как бы сказать, проклятый, что ли? Как в сказке? Нет, скорее, как на той страшной кассете, что родители прячут. Оля поежилась и украдкой выглянула в окно. Я видела, как ты убегал. За тобой кто-то гнался? Нет, просто, чтобы мама не волновалась, спешил домой. Я смотрел на сестру, и сердце обливалось кровью. До чего же она хрупкая, как легко погасить этот свет. Подует ветер и затушит лампадку. Хорошо тебе. Меня вот мама не пускает даже на крыльцо. Так она нас тоже не пускала, мы сами вышли, обманув ее. Как принцесса в башне сижу. Никуда не могу выйти. А чё, она с тобой не гуляет? Просто свежий воздух нужен Так Всё и равно. умру тут от скуки. ей самой. Не придумывай. От скуки еще никто не умирал. У тебя же есть я и мультики, а мама с папой скоро помирятся. Знаешь, что бы я загадала на следующий день рождения? Чтобы родители тоже в детей превратились, и мы бы все вместе играли, как раньше. Ага, а если бы они стали размером с жука, то мы бы их в спичечный коробок посадили. Оля хихикнула, потянула меня за рукав. Тоша, пойдем Аладдина смотреть. Он не в состоянии. Усталость была сильнее желания побыть сестрой, меня одолела какая-то гнусная апатия. Вымотался я. Что-то не хочется. Ну пойдем. Мне скучно одной, а мама занята все время. Оля,
Не приставай. Можно выбрать другой мультик, который ты еще не видел. Да я все наши кассеты наизусть знаю. А вот и не все. Ты Питера Пэна не видел. Помнишь, ты уснул на середине? А там потом такое. Ну пойдем, пойдем. Давай попозже. Рассказать тебе, чем все закончилось? Утром расскажешь. Утром не захочу. Придумала. А давай в прятки. Нет, Оль. Тогда нарисуй мне динозавра. Ну, ты бы сказал, что утомился, спать хочешь. Может, она не приставала бы к тебе. Сделай то, пойдем сделаем то, потом сделаем это. Оля, блин. Нарисуй, нарисуй. Да оставь ты меня в покое! Ну вот. Слова сами сорвались с губ. Я даже опешил. Прежде я так не прикрикивал на сестру. Ошеломленная Оля уставилась на меня. Губы задрожали, предвещая неминуемые слезы. Годливость и стыд заклокотали в груди, что со мной происходит. Я заспешила опередить Олин плач. Ладно, уболтала. Давай смотреть мультики. Только Уже не Ой. хочу. Извиняюсь. Я подошел к ней и положил ладонь на мягкие волосы. пойдем. Питера Пэна посмотрим. Ага, ты опять уснешь. Я улыбнулся, поднял ее подбородок, глаза были мокрыми, бездонными. Не усну, обещаю. А потом я тебе целого трицератопса нарисую. Трипи! Сыри! Попса! Почти. Ну, почти. Она протерла рукавом глаза и засияла улыбкой. Давай ты пока кассету перемотаешь, а я у мамы попрошу сгущенки с хлебом. Только утром свежие привезли, как ты любишь. Неси, только аккуратнее, а то разольешь. Опять ругаться будут. Спорим, не разолью. Кассета где-то в тумбочке. Поищи пока. Оля исчезла в дверях, а я поплелся в соседнюю комнату. О, машинка ручная, старенькая. У нас, кстати, такая была, я успела на ней пошить. Даже. Так, неваляшка. Это собака. Медведь, любимый Олин. Звеним монетками. Ладно. Так, погодите. Здесь был вот этот вот комод? Я его не помню. Я помню шкаф и тумбочка с телеком. А вот этого не помню. Ладно. Смотрим, что у нас здесь. 3 глазика. Давайте, свинья-копилка. Оля собирает деньги на настоящего щенка, так как папа говорит, что содержать его будет дорого. Все, да? Так, бесчетные Олины игрушки. Самое главное, среди них старый плюшевый медведь. Оля без него не засыпает. А когда спит, взрывается ночка в его мех. Окей. То самое жуткое окно, за которым каждую ночь Оля видит проклятую сову, караулищую в темноте. Днем Оля держит шторы, а раздвинутыми, но в сумерках плотно зашторивает окна, чтобы не видеть глядящих снаружи жадных глаз. Окей. Все точно, да? Ладно, включаем телек. Старый телевизор «Фотон» пылился в углу. Оставалось только щелкнуть кнопкой на передней панели. Кинескоп нагрелся на черном экране, привычно заплясал белушем. Я было потянулся включить видеомагнитофон, как вдруг рябь улеглась и на мгновение вынырнула размытая картинка.
Это был мрачный таежный лес, в точности такой же, как у меня за окном. Искажение разделяло экран прямо посередине. Из динамика доносилось нечто зловещее, едва похожее на человеческую речь. Не прошло несколько секунд, как пейзаж снова замело помехами. Неужели ловит новый сигнал? На местном телевидении показывают только советские мультфильмы, да и те очень редко. А раньше я всегда смотрел Роботек перед школой. Вот же было здорово. Может, пошевелить антенну, вдруг поймаю тот самый канал. Но с другой стороны, Оля просил найти кассету. Нехорошо будет опять ее расстраивать. И эта сонливость, сил нет делать все скопом. Еще. Так. А вот и кассеты. Что тут у нас? Ридлер? Вижу. Аладдин 3. Окей. Игрушки из киндер-сюрпризов. Один дома 2. Это что у нас? Предатор? Хищник. Ну да, хищник. Я вижу силуэт Шварценеггера. Русалочка вот. И все остальное непонятно. Ладненько. Нужная кассета нашлась по стертому голубому крышку. Я вытряхнула из коробки черный прямоугольник. Зашуршала пленка, перекручиваясь к началу. Ее шелест убаюкивал. Меня, сидящую на корточках перед экраном, окутала дремой. В голове завертелись образы. Мы с Олей летим над лесом, кувыркаемся на мягкой перине облаков. Сестра смеется, и я улыбаюсь, но улыбка с каждой секундой все натянутей. Я замечаю, что облака раздвинулись над нами, а внизу ощетинились сосны. Меж деревьев хлопает болотистая тьма, а крылья уже не могут удерживать нас, и Оля... Ты не смотришь без меня? Нет. В руках у сестры был поднос с криво нарезанным хлебом и целой банкой сгущенки. Я протер глаза. Нет, садись. Мама с папой опять ругаются. Ну, что поделать. Вот такие вот они. Не могут совладать с эмоциями. У них сейчас период такой. Ну и период такой. Глупый какой-то период. На экране Венди убирала в комод тени Питера Пэна. Олю веселила мультяшная собака Нэна. Может, и нам родители собачку купят? А ты за ней будешь ухаживать? Ага. Вот вырастешь, наиграешься и выбросишь ее на улицу, да, Олечка? Ага, как же. В Небыляндии у меня будет своя собственная собака. И кошка. И попугайчик. Оля намазала хлеб толстым слоем сгущенки и вручила мне бутерброд. А у тебя все молочные зубы выпали? Конечно. Оля озабоченно нахмурилась. У Питера Пэна зубы молочные. Вдруг со взрослыми зубами тебя не пустят в его страну? Мы что-нибудь обязательно придумаем. Попросим папу исправить тебе возраст в паспорте. Думаешь, это поможет? С чего это папа будет документы подделывать? Оля куснула бутерброд и сказала с набитым ртом. Будет. Мама говорила, что он так делал. А я подслушала. Точно, да. Поэтому вы переехали в деревню, потому что у него начались проблемы. Из-за этого, Смотри, скорее уши всего. вырастут, как у Дамбо. Оля всполошилась, потрогала себя за мочку. Я улыбнулся тайком. Сестра замолчала, теперь она уминала хлеб, наблюдая за похождениями Пэна, Феи Динь-Динь и Джеймса Крюка. Он действительно переместилась в сказочную Небыляндию. Что греха таить, я часто представлял себя там, в стране, где не взрослеют, не ссорятся из-за пустяков, не слушают ночами ругань за стеной и звон посуды.
Я будто задремал с открытыми глазами. В реальность вернул резкий оклик сестры. Тоша, скорее, штору задерни! Все прилетело уже, да? Зачем? Никто же на тебя не смотрит. Уже темно, а когда темнеет, прилетает сова. Я боюсь. А вот уже походу прилетело. Превозмогая усталость, я слез с кровати и задернул штору. Закрываем. Старался при этом не смотреть наружу, на пике сосен, на тайгу, которая в сумерках словно приближалась к дому. Хотя, конечно, это лишь корябающийся снег, тени создавали впечатление, что сосны двигаются. Тоша, мама думает, что я напридумывала про сову. Так. Что это такое? Почему у меня камера не работает? Внезапно что-то отключилось. Ну ладно, давайте там немножко осталось, без нее посидим. Без моей морды лица. И папа считает, что раз я маленькая, это значит врушка. А сова есть. Вот честная-пречестная, есть она. Ты же мне веришь, что она там и каждую ночь прилетает и... Я порывисто взял Олю за руку, посмотрев в глаза. Словно пытался передать ей каплю смелости и уверенности. Но если эти качества во мне самом... Я тебе верю, слышишь? Ты только родителям больше не рассказывай про сову. Да, лучше пока не стоит. У них и так хлопот по горло, они только рассердятся. Ага. Ты мне говори, если что случится. И в окно не смотри. Ну, она хочет, чтобы я смотрела. А вот ты не смотри. Мало ли, что она хочет. Перехочет. Притворись, что ее нет и не было никогда, что она выдумка, как родители говорят. Ей ждать надоест, она улетит. Мы следили за приключениями Питера Пэна, будто не было ничего, ни леса, который похищал детей, ни родителей, которые поедали друг друга по кускам. Точку. Ума, ты мне мешаешь. Капитан Крюк улепетывал от крокодила, капитан Пен направлялся в Лондон на золотом паруснике. Чудом я пересидел сестру. Олины веки слиплись, она засопела, опустив подбородок на изголовье кровати. Я встал осторожно и покинул детскую. Я смотрел в окно, изучая поле, когда мама заглянула ко мне. Довольно баловства. Завтра первый день в школе. Ложись, тебе надо выспаться. Не хочешь же ты, чтобы тебя все дразнили Соней? Какой ужас. Какое страшное обзывательство. Как же у взрослых все просто. Словно мой крепкий сон будет залогом того, что я понравлюсь одноклассникам. Натянув одеяло под горло, я услышал, как бормочет дом, как в темных углах шуршит кто-то невидимый. Внутренний голос задавался вопросом, хочу ли я снова услышать ту странную флейту. Да или нет. Возможно, я взрослею и не могу до конца понять себя и свои желания. Лес стенал за преградой стен. Что-то бесплодное бродило по полям. Шевелились ветви, будто звали. И ветер выл, и выл в ночи. Мысли, как назойливые мухи, что лезли в голову, становились вялыми и путанными. Я сам не заметил, как провалился в сон. И все-таки он настал. Первый учебный день, которого я боялся больше всего. Так, и вот он, второй эпизод. И, пожалуй, мы закончим на этом. Наверное, не получится уместить в серию, опять же, эпизод второй, потому что он длиннее, по-моему, на часа 3 выходит. Поэтому, опять же, разделим на 2 части, я думаю. И надеюсь, после обработки с роликом никаких не будет проблем.
Ну ладненько, давайте закончим на этом. Ну, спасибо за внимание и пока-пока.